пауперы, там, люмпины, вот то все, что есть на территории недораспавшейся Российской империи, якобы готов еще на одну мобилизацию. И называется цифра где-то вот увеличить именно сам элемент военнослужащих еще на 500 тысяч, ну не на 500, а до 1,5 миллиона, до 1,5. Их сейчас 1 150 000. Ну, получается еще на сколько тогда? На 350 тысяч. То есть практически еще на такой же объем, какой был призван, почти такой же, 328 тысяч, во время вот этой так называемой ограниченной мобилизации конца 2022 года. Предполагается, что якобы вот это их сообщество Homo Sovieticus'ов выдержит. Видимо, выдержит еще почему? Потому что если вы смотрите разные такие есть информационные ролики, то, например, из Сибири, то получается, там идут прямо целыми эшелонами эти призванные мобики-гробики и заполненные перроны, там у них такое прощание идет с их близкими, с женами, родителями, детьми, и их гребут, и вот это условное название территории Сибирь, вот якобы из Сибири, оттуда очень много желающих, и они с удовольствием едут на фронт. Ну, посмотреть надо, что входит в это понятие сегодня Сибирь, какие города. Но это тоже это происходит под воздействием вот этого советского мифа сталинских времен. Этой выдумки лживой, и что якобы вот были такие сибирские дивизии, которые спасли Москву, потому что уже германские нацистские фашистские войска стояли уже в Москве. По сути, они уже стояли рядом с чертой города. Как известно, там тогда был Сталин восстановил русскую православную церковь, московский патриархат, был назначен патриархом Сергий Старгородский официально, и он благословлял эти типа дивизии новые сформированные, и вот они получили название сибирских, и они якобы остановили нацистов, германских, немецких нацистов прямо возле Москвы, и тогда была победа под Москвой. Так ли это, не так, это все же лживая одна брехня. Но факт остается фактом, вот этот басня, или не басня, как ее назвать, выдумка про эти сибирские дивизии. Ну и те, которые типа живут в Сибири, вот им эту жуйку в мозг загнали, и они, так сказать, этими ровными рядами послушного такого биоматериала, пушечного мяса, вдруг бросают свою жизнь, реальность и прутся сюда на фронт с Украиной. Ну, понятно, что практически больше половины из них будет перебито. Вот. Еще, ну, даже так скажем, 40% это будут безвозвратные потери. Может, ну, давайте так, 30% безвозвратные, 60% это, так сказать, покалеченные, и вот 10% это те, кому как-то повезет. Но они получат болезни, травмы, физические, психические, станут неполноценными, никому не нужными, вот, и про них забудут. Это просто мусор будет. Вот это такая будет реальность для них. То есть у них была какая-то жизнь была устоявшаяся, у кого лучше, у кого чуть хуже, у кого совсем хорошо. И вот они меняют свою эту жизнь, достаточно более-менее расписанную, понятную, ясную, на что-то такое, на какую-то фальшивую мечту. Но это даже не мечта, на фальшивую, на маневцы. То есть путинское шобло кагибистов
разбойников, конечно, это разбойники, они все мультимиллиардеры. А если говорить про Шобла Путина, это эти триллионеры, да, они вот на этой, на вот этих всех придумках, на этих штампах, да, на вот этой коммуно-советской кагибистской идеологии, они не образованные в основном, не развито интеллектуально, вот этот серую массу, иначе не могу назвать, они их направляют на заклание, на заклание. И те идут на это заклание, считая, что они вот защищают что-то священное. Ну, если Путин у них священный, ну тогда, конечно, То есть они живут какими-то абсолютно, это так называемое, это очень больное мировосприятие, больное, это даже не мышление, это даже и не ментальная, не интеллектуальная жизнь. Это низшая каста, так касты живут. Они живут прошлым. Они прошлым живут и переносят прошлое в будущее. Не даже в настоящее, а в будущее. То есть они знают какие-то совершенно безумные стереотипы, какие-то закреплены ошибочные лживые мыслеформы советско-коммунистического периода, лживого, пропаганда абсолютная была, да? Уничтожались десятки миллионов людей, концлагеря, убийства, уничтожение церкви, полное, физическое устранение любых инакомыслящих, диктатура партии большевиков, НКВД. И вот это все, но они воспитаны на каких? Ну вот песни были, да? «Широка страна моя родная, много в ней полей, лесов, рек. Я такой страны не знаю, где так вольно дышит человек». Это была как раз песня, написанная в 30-е годы в разгар массовых убийств, репрессий 37-го, 36-го, 37-го, 38-го годов. Представляете? То есть это ложь. Или пионерские песни были, это уже советские, ну и те, что они были. «Взвейтесь кострами, синие ночи». Да? Мы пионеры, дети рабочих. Близится эра каких-то годов, клич пионера всегда будь готов. Вот на этих песнях это все Homo Советикус воспитывался. И практически, что удалось разбойной банде Путина, кагибистской, они сумели вот эти все штампы внедрить в головы нынешних молодых и средних поколений, живущих на территории недораспавшейся советско-коммунистической, российско-кагибистской империи. Вот в этом, конечно, колоссальное достижение, колоссальное. И вот теперь эта масса со всеми такими вот стереотипами, штампами, разными такими придуманными глупостями, которых просто не существует, оно рушит свою жизнь, в которой живет, и движется на войну с Украиной, в Украину, на территорию Украины, на совершенно смертоубийственный фронт, где у них никаких шансов выжить. Выживет, я так понимаю, только каждый десятый. Каждый десятый, 9. Я еще раз говорю, где-то 30% это точно 200-е, и 6 это те самые, ну то есть берем 1 к 2, может еще хуже быть ситуация. Это 300-е, ну они тоже покалеченные, это инвалиды, без концовок там и прочее, там ранения, ну это все это же. Это мусор, который никому не нужен будет. Ну, а те, что останутся, они будут этими пациентами разных психбольниц и прочих больниц и так далее, там, пристанищ и прочее. Вот такой можно поставить диагноз вот этим новым мобилизационным проектом, сбрендившего, полностью сбрендившего Путина и его окружение.
окружение, там же, то есть там действует алгоритм. И вот сейчас у них открылась их дума, и можно посмотреть, что говорили лидеры так называемых фракций. Каждый из них хотел выпрыгнуть еще выше и дальше, чем Путин. Что, например, заявил вот этот «Справедливая Россия», а по нему очень это все видно, Морозов. Он заявил, что надо полностью легитимизировать и осветить вот эту структуру рецидивистов, бандитов, частную военную компанию, террористическая эта компания, организация ЧВК «Вагнер», так называемая. Вот, собственно, его посыл. И не останавливаться, то есть надо их больше еще укрепить и сделать их героями. Ну, то есть речь идет даже, чтобы их, с их числа они могли двигаться даже в депутаты. То есть вот «Справедливая Россия». И он, оказывается, они давали там раньше, несколько лет назад, закон о легитимизации этих частных военных компаний. Второе, что заявил этот Компартия, Зюганов, невмирущий, там Галкин правильно говорит, что он их с анабиоза выводит, Путин. Этот заявил, что надо Сталинград вместо Волгограда вернуть название. А что не Царицын? Вот интересно, что он только до Сталинграда доходит. Надо ликвидировать, говорит этот там типа гнусный Ельцин-центр. Ну вот это еще раз показывает Ельцин. Надо пить было меньше. Ему бы надо было тогда уничтожить Компартию, КПРФ, полностью вместе с Зюгановым. И Зюганова туда отослать, куда Макар телят не пасе. А он этого не сделал. А он в это время писал там возле самолета на Берлинском аэропорту, когда его встречали. Когда он в Берлин во главе официальной делегации приехал. А надо было делом заниматься, а не против ветра, так сказать, мочиться. Дальше, весь был же, потом пришлось менять его брюки и прочие причиндалы. Далее, смотрите, что заявил этот, который вместо уже отбывшего на вечные поселения Кобзону Жириновского Слуцкий. Ну, я думаю, он тоже к нему скоро пойдет. Заявил, что никакой пощады, и уничтожать, уничтожать, и уничтожать, и все это священно, и так далее, и так далее. То есть оголтелость, ну то же самое, этот же и так называемый путинская, медведевская партия, едоросы, ну и еще там какая-то. То есть совершенно... ну еще очень важно заявление в этой связи тоже Рамзанчика Кадырова. Этот сказал, что будет приказ Путина, нажмем на кнопку. Кто нажмет на кнопку? Кадырову поручат нажать кнопку или Путин ему поручит, говорит, и сразу в рай попадем, а они все гады в ад пойдут. Вот. Ну то есть нес такое, так могут только вот выступать совершенно психически уже люди, которые не контролируют себя и находятся в состоянии ужаса, и они знают, что надо говорить только так, иначе любые другие слова приведут их к немедленному их уничтожению. Им поручено было все это озвучить. Это очень важно, то есть это как бы прелюдия идет. И есть такой, он бегает уже несколько раз, новый такой мессенджер появился, это Рогов. Вот, он там в Запорожской Балецкий и Рогов на пару. Слышишь, Малюк, ты где? И Буданов, ты где? Только как вы там с гадалками? Или опять пошли к этим самым каким-то Нострадамусам? Вот вам Рогов, Нострадамус, бегает. Лучше, чем ты, Буданов. Вот он заявил, что он был Новый год справлял в Санкт-Петербурге. И, непонятно, видно, Юлианский. И там они встречались с Путиным, были какие-то очень серьезные разговоры. И заявил, что 18 числа, то есть завтра, Путин должен выступить с чем-то очень-очень важным. Вот. И тут же еще появился один, этот самый поганка вылезла бледная, это Медведчук,
со своей типа статьей вот про то, что надо там какую-то силу, партию мира в Украине делать, вот, и прочее, и прочее, прочее, и стали его прочить уже в премьер-министры и так далее, и так далее. Вот. Ну, еще он там возьмет еще ряд людей, там у него есть такая, Монтян там у него есть, этот самый Джангиров еще есть, у него этот есть, который с бородой бегает, там его знаете, ну, плюс Табачника, плюс Яценюка ж возьмет своего протеже Арсения вместе с Терезией. Вот, то есть у него, у Медведчука достаточно, ну и Кучмаш ему план распишет вместе с Пинчуком, и Суркис на подхвате, и Губский, так что, ну и брат же его есть, то есть у него такая большая, плюс Шурма есть, а у Шурмы сын есть, зам Ермака, то есть так их много собрать можно, их очень много, и он же их всех за веревочки держит, они же веревочки в его руках находятся, да, Миша Погребинский же еще есть. То есть вдруг очнулся и вылез уже, так сказать, реновацию, видимо, прошел, реставрацию и появился уже на арене Медведчук. Слышь, Ермак, это ж ты, так сказать, это продукт твой. Может, он и тебе что-то пообещал, тоже какую-то будешь функцию выполнять.